Але я був, мені це всі роження, це все інтересно. Но свобод вже навіє народження, я вже восприймаю більше як праздник для дітей. А за 2025 лет, я думаю, що Ісус вже точно напразнувався, знаєте, і Він вже це різдво, і воно такі задумано ну, з самого почала, що це був праздник, і це собиття, воно було в першу чергу для нас. І для того, щоб ми це як безмислило більше, давайте ми саме прочитаємо. из Библии написано такое, как было Рождество, что когда же они были там, наступило время родить ей, Марии. И родила сына своего первенца, и спленала его, и положила его в ясли, потому что не было и места в гостинице. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их, и убоялись страха великих. И сказал им ангел, не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Если ты человек, то тебе радость Рождества касается точно. Ты думаешь, ну, в чем радость? В шоколадках, в ветках, в елке, в песнях. Но это все атрибуты, которые только люди уже же, сами себе придумали, да, друг другу отправляют. Но есть как бы самое главное, то, что именно от Бога с небес приходит радость небесная. И вот эта вот радость нас касается, потому что написано, «Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь». И вот вам знак, вы найдете младенца Пелена, лежащего в яслях. И явились ангелы, я, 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 или, да, и вот все, все это произошло. Еще такие коротенькие описания. Матфея 1, 21. Родит же сына, наречешь ему имя, я? <пасу> и... А? Эммануил, да, и... Иисус. Ну, Иисус родился. Аминь. Родит, Родит... имя Иисус, и он спасет людей своих от грехов их. Вот это, чтобы вы знали просто, знаете, что в каждом имени есть какие-то свои значения. Вот вы знаете значение своего имени? Что значит ваше имя? Не знаю? Да, ну, да. Ладно. Короче, имя Иисус. На еврейском оно звучит не Иисус, а Иешуа, оказывается, да, отличается. По-английски, как будет Иисус, кто знает? Иисус говорит, Иисус, говорит, по-другому. Но именно, как в оригинале, как вот, они назвали Иисуса, это было Иешуа. И это слово, Иешуа, состоит из двух слов. Ие, или, ну, так, Ие, и Шуа. И означает следующее. Ие, сокращенно, это сокращенное от И Шуа, это полное слово, спасает. То есть Бог спасает. Поэтому написано, что спасет людей своих от грехов. Поэтому по когда если вас попытают, а что значит имя Иисус, вы можете смело сказать, Бог спасает. Аминь. Вот. И Честно, таким местописанием Иоанна 1.14. И Слово стало лотью. И обитало с нами полной благодати и истины. И мы видели славу Его, славу каких-то от Отца. И вот разве знаете, оно славы своей атмосферы. Вот куда мы глянь, огонечки веночки. Ну, как бы вот это все, знаете. И так Легко в этом всем растворится. В подарках праздники, в шопинге, и как бы и нам хорошо, потому что зимой холодно, там, ну, не покупаешься, не позагораешь. А тут вроде я, как приходит, да, знаешь, душа такая. И ты хочешь сказать, что это не только такие не только праздник, да, что есть на самом деле такие смысл, который заряжает нас как бы, на всю жизнь, на все оставшееся время. Если мы правильно для себя осмыслим Рождество, то вся жизнь она может очень сильно поменяться. Потому что это не только, знаете, как бы такие культурные мероприятия. Это что-то, что может зайти прямо в сердце. Обратите внимание, я, как родился Иисус. Когда он родился, его куда положили? Ясли. Почему не будет В Ясли. Ясли. положили. Что такое, да? То есть животные, это все было в хлеву вообще. -то. И первые, кто из людей, кто пришел поклониться, это кто был? Из людей. Пастухи. пастухи Пастухи. Кто из вас был в селе? Mm -hmm. Бачил из животных корову, козу, вот вся речку. Да? И когда заходишь там, где они находятся, я вообще. Ну, надо быть сильно внимательным, правда? Mm -hmm. Бо можно вступить в что-то. Mm -hmm. Извините за мой французский. Я так все не так? И обычно, вот если ты в семье живешь и идешь на животных, то надо прибываться. то есть специальный отдых, там салтанит, что-то такое, потому что это тваринки. И там, когда ты туда приходишь, там нет телевизора, там нет дивана, там нет ну, ничего такого человеческого. Животным это не надо. То есть когда ты туда приходишь, там... Так как есть, понимаете, то есть надо быть осторожным, чтобы не запачкаться, не опшел, не зацепиться, не зашел. И В таких даже условиях рождается Иисус. Слово становится плотью. То есть представьте себе, если бы Бог, вот вы были бы на месте Бога, и вы такие думаете, пойду я на землю среди людей, то знаете, как есть там фильм Люди Ученые, они там открывают холодильник и что-то а там такие маленькие человечки и поклоняются этому. То есть у нас сразу эго типа, ну я бы закатил бы. Я был в золоте, в колесницах, сразу все рабы, ну вот эта царственность такая, знаете, вот мы когда про царя думаем, у нас есть определенное такое, что-то Но Бог не так пришел на землю. Он Бог сделать все, что угодно. Мы попадали, мы поклонялись, мы просто ползали в червяки и уважали Но он приходит не до царей, не до бизнес-элиты какой-то, не до... Які то там таких важних персон, от, я круче вас, Бог це все взагалі не доказує. Він приходить к людям, які должны в праздник работать, на улице, в яких на ногах щось попробують балов, які в одежді взагалі не праздничні. Ну так. Да. І Бог этим нам з вами показує, що важливо, де ти знаходишся. Ты селюк, ты в сапогах резина, туда что-то прилипло. Ты не знаешь вообще, чем заняться по жизни, и ты просто ну, животных посеешь, туалеты чистишь, я не знаю, в тяжести тягает, ну чем-то таким никчемным, чем-то ни чем занимаешься. Бог туда приходит. Вот он и так выбрал. И ты не можешь быть в таком разбитом состоянии, что типа Богу не могила в таких кончинах быть. Каким бы ты разбит не был, как бы ты себя не чувствовал, в каком бы ты состоянии, в состоянии животного ты бы себя можешь чувствовать, Бога есть для тебя дело. Это Он показал именно в момент Рождества. И когда мы делимся, если мы уже читали Библию, видели или мультики, или это, что чудеса Иисуса, чудака, он не ждал, чтобы до Него приходили, как до такого мудреца, знаете, и Он такие судит и рассыпает мудростью. Он приходит. До слепых, до хромых, до прокаженных, Он приходит. точно так же, как Он пришел в Рождество к уничиженным, к людям больным, разбитым и так далее. Он приходит. И Бог всем Рождеством, Вин просто продемонстрировал, что если раньше, да, там надо было идти жертвы, идти есть правила, чтобы Богу приблизиться, Бог просто уже не сдерживается, и Он своей любви показывает, говорит, я до тебя даю. А тебе не требуется вообще, как бы, ну вообще ничего, просто принять меня в том состоянии, где ты есть, в любейшем, в разбытом, ну просто в любом состоянии. Иисус говорит, что вот стою и стучу, кто услышит, отворит дверь. Что за дверь? Дверь своего сердца. Поэтому, знаете, не надо прятаться за праздничными мешовостью. Не надо, как бы, такое, знаете, отдаленность такую, типа, у Бога там свои дела, мы тебе поклоняемся, мы тебе любим, но у нас тут свои дела свои пастущие дела, они слишком для тебя низкие, они слишком для тебя. Не, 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 мы будем только что то то торжественное тебе давать. Но Бог уже показал, что ему это не надо. Ему эти все свечки и вся эта торжественность, она да, она ну, это интересно, все. все но, это, но, но Бог ищет сердце, Бог ищет отношения. Понимаете? И вот одно вот имя Иисус, да, что Спаситель, но еще там пророчество вот, мы Эммануил, это тоже это чисто к Рождеству это имя. Эммануил, что значит? Что оно значит? С нами. С, нами С нами Бог. С нами Бог. Это не то, что ты идешь такой агрессивный, типа, вот, что я не сделаю, со мной будет Бог. Это не так. Это так, что даже если ты спасешь родился, даже если вот это вот да, так, как состояние, что среди людей не котируется. Вот мы все являемся чужими людьми на чужой стране, да, чужой стране. И мы время от времени можем вот себе такое чувствовать, вроде как ну, есть неприятие такое, или, ну, знаете, понаехало, ну, всякие такие нюансы можем чувствовать. Даже если мы людей внутри самого себе можем там зачем-то скучать, ну, какие такие моменты. А Бог скажет, а я с тобой иду. Ты отныне не спрячешься. Понимаешь? Может ты придешь в куда-то, может это, я пойду и там урожусь, и ты побачишь ангелов, ты побачишь силу Божью, и ты первый будешь поклоняться. Потому что я хочу с тобой строить такие нормальные отношения. Понимаешь? И вот в чем разница между религией и верой? Религия, она как бы Иисуса так оставила там в яслях твоих, и все. И там вспоминаем разводу. Вот это такая религия. Так не надо. Только раз в одну так не надо. Надо открыть свое сердце и сказать, Господи, раз ты так хочешь, то и я хочу. Давай дружить, давай вместе. Вот ты бачишь, где я живу, ты бачишь, кто я есть. Простой, служи говорящий, не слишком образованный, не слишком все. Какой есть, но я в тебе нуждаюсь когда мы с таким, с простотой к Богу обращаемся, Бог реагирует на эти вещи, рождается в том месте, где ты находишься. И Он посещает это, это мы с тобой, Бог. И ты уже потом в своих вот таких обстоятельствах бачишь, как что-то происходит. Вы а знаете, что Бог ангелов своих посылает, для того, чтобы твоя жизнь она была наполнена чудесами, как очень Поэтому вот это Рождество, оно, знаете, больше смысла такие, вот как Иисус родился, Спасти людей своих. От болезней, от нищеты, от одиночества, от всего того, что может окружать. И чего мы торжествуем и празднуем Рождество. Потому что смысл такой, что ты уже не один на этом мире. А с тобой Бог. А не... я сейчас просто коротко, я хочу, чтобы мы с вами помолились. И чтобы у нас было вот это состояние открытого сердца именно к Богу. Мы сейчас, я говорю, наш праздник, мы ставим это да, трошки на паузу. Да, мы будем праздновать, подарки, это все будет обязательно. Но я хочу, чтобы мы в своем сердце искренне сейчас помолились именно к Богу. Понимаете, вот как він нас нашел, Яхвин посетил и им показал Рождество, что я спал, да, чтобы от нас пошло отклик на него именно в этой молитве. Давайте. Кто хочет оставать, кто хочет сидеть, главное, что сердце наше было расположено. Господи, мы благодарны тебе за то, что произошло в Рождество. Спасибо, Господь, за то, что Ты нам продемонстрировал. Как Ты с трона, с небесного трона, когда все ангелы поклоняются тебе, с этого величия, с этой славы с этого высочайшего статуса во Вселенной, ты ее в хлеб, в поле, среди простых людей, в таких условиях, что не человеческих на уровне животных. Ты уничижил себя, ты смирился себя для того, чтобы показать, что ты с нами, со всеми. Не столько с умными, достойными и правильными, но ты со всеми. Это бесдело, дело, то, где мы есть, чем мы занимаемся, и что в нашем сердце. Господи, так как Ты хочешь с нами дружить, и Ты протягиваешь эту руку дружбы, Рождеством, Ты делаешься человеком и обитаешь среди людей. И с Твоей стороны мы чувствуем в свой адрес, что действительно Ты нас любишь, действительно Ты нас посещаешь. Господь, сейчас мы хотим сказать, что мы любим тебя дальше. Мы хотим развивать отношения с тобой, Мы просто тебе прощения за всякий грех, за все то, что тебе нравится, за все то, что тебе раздражает, все то, что ну, как бы, мы ну, есть такие, какие мы есть, Господь. Мы сожалеем о каких-то вещах, какие тебе угодно. Мы знаем, что твоя любовь, она огромная, и мы хотим ей испытать в своей жизни. Майами дети, и бежать до Отца в объятиях. И сейчас мы открываем свое сердце в доверии, до Ты мог выбрать любое имя, но ты выбрал имя Иисус. Бог спасает. И мы нуждаемся в твоем спасении, Господь. чтобы Что ты спас нас от наших грехов, от наших болезней, от нашего одиночества от нашей бессмысленности. Господь, мы нуждаемся в том, чтобы эта зияющая дыра в нашей груди, чтобы она была заполнена тобой. Господь, мы всю свою жизнь доверяем Тебе, отдаем Твое распоряжение. И молим, Господь, чтобы Ты поселил нас не просто на Рождество и а на праздник, но, Господи, каждый день в во имя Иисуса нашего Господь. Мы поклоняемся Тебе, Господь, всем вместе. Мы подключаемся к тому хору ангела на небесах. Мы поклоняемся Тебе, Господь, просто всем сердцем, всей душой, всей своей жизнью. Господь, спасибо за то, что Ты сделал на кресте. Спасибо, Господь, что Ты не просто все но Ты прошел весь свой земной путь достойно. И мы бачим массу чудес, мы бачим массу исцелений, мы бачим просто невероятные чудеса, и мы ожидаем их в своей жизни, Господь. Мы не хотим жить просто в религии, в знании, что есть Бог, но мы хотим именно переживать Твою силу, Твою славу, Твое святое присутствие, Господь, чтобы мы чувствовали это в нашей жизни, во имя Иисус все, кто с этим согласен, все, кто молился, скажем, во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.